Писатель, художник, натуралист Эрнест Сеттон Томпсон. Героями его книг обычно бывают не люди, а животные. В большинстве своих произведений автор рассказывает о том, что он увидел. Однажды на небольшой просеке огромная стая собак сомкнулась в кольцо и окружила большого угрюмого волка. Решительный и спокойный, он и не думал убегать. Узнать, кто победил в схватке? Почему вольной жизни в лесу волк предпочел окраину города? Как закончилась история о любви маленького мальчика Джека и преданности волка, вы сможете, прочитав рассказ «Виннипегский волк». В сосновой роще, недалеко от реки, жил черно-бурый лис Домино. Знакомьтесь, Белогрудка, подруга Домино. Главный враг Домино – охотничья собака Гекла, которая безнаказанно резала овец. Думая, что охота на овец – проделки лиса, люди устроили охоту на Домино. Когда Гекла взяла след Белогрудки, Домино перехватил собак и увел их от подруги. Как он сумел спастись и что случилось с Геклой, вы узнаете, прочитав рассказ Сеттона Томпсона «Домино». Представитель торговой фирмы однажды получил необычную посылку от своего школьного товарища. «Посылаю тебе замечательного щенка, будь с ним вежлив, так оно безопаснее», — говорилось в записке. Маленький белый бультерьер звался Снап. Историю о беззаветном мужестве белого бультерьера вы прочтете в рассказе Сеттона Томпсона «Снап». Обыкновенные голуби, лошади, собаки, кошки и даже мыши в рассказах Сеттона Томпсона предстают перед нами в необычных ситуациях и дают нам возможность сопереживать их судьбе, воспитывая в нас лучшие человеческие качества.